Добрый день, уважаемые белорусы! Приветствуем вас на очередном объекте. Печь, камин, Fairway дача. Первая модель. Вот так она вписалась в этот интерьер. Все душевно. Будем сейчас делать первую закладочку. Вернее, как уже не первую. Мы протопили ее на улице где-то часа 2-2,5. Она остыла, занесли, установили. Поехали. Так, затопили, прошло минут 20 где-то. Посмотрим, что она может. Очень все спрашивают, как регулируется. Ну, дача обзоров у нас очень много, но все-таки каждый объект, он уникален по-своему. Тяга разная, поэтому давайте посмотрим, что здесь. Колосниковая регулировка. Перекрываем. Немножко пламя меньше стало, но не намного. Так, это у нас система чистое стекло. Так, заметно даже по цвету поменялся рисунок. Меньше, меньше, меньше. А если мы закроем еще здесь вторичный дожик, в этой уникальной печке есть. Вот он. И посмотрим теперь. Ну вот, язычки все меньше и меньше. Вот, и мы не трогаем вообще шибер. Вот такая чудная печь, чугунная, с такими точными регулировками. Открываем. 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 Приходите к нам в салон Лебегова 12Б. Выбирайте себе печь-камин, топку. Будем рады видеть вас. До встречи!